option. Давайте восклицать друг другом, восхищаться высокопарных слов. Не надо опасаться, давайте говорить друг другу комплименты. Ведь это все любви, счастливые моменты. Давайте горевать и плакать откровенно, тут вместе любовь, а то попеременно не будем придавать значения злословию, поскольку грусть всегда соседствует с любовью. Давайте понимать друг друга с полуслова, чтобы, ошибившись раз, не ошибиться снова. Давайте жить во всем друг другу.